Ввести период охлаждения предложила недавно Федеральная антимонопольная служба России. Речь идет и о полисах ОСАГО. Антимонопольщики намерены бороться с навязыванием автовладельцам дополнительных услуг при покупке полиса. По мнению ФАС, надо установить 14 дней, в течение которых граждане смогут отказаться от дополнительной страховки, например, имущества или жизни. Пока еще окончательного решения нет, ведь это же должно делаться федеральным законом. Федеральный закон пока еще в стадии рассмотрения. Период охлаждения – не ноу-хау. Это успешная практика европейских стран. Не скрывают фас. К слову, отказаться от дополнительных пунктов в договоре смогут и те, кто был вынужден оплатить страховку при получении банковского кредита. По всей России 44 страховые компании навязывают дополнительные услуги. Граждане же неустанно жалуются, рассказывают антимонопольщики. Росгосстрах, поскольку он занимает доминирующее положение на рынке, в Новгородской области, например, мы ему выдавали предупреждение за прошлый год, тоже. потому что были жалобы. Сейчас жалобы бывают устные. А хотелось бы получать письменные. Да и свидетелей надо иметь для успешного исхода дела, уверяет Ольга Вениченко. К слову, Росгострах из-за своего доминирующего положения попал в поле зрения не только ФАС, но и главного регулятора Центробанка. В итоге теперь компания не имеет права выдавать полисы ОСАГО. Правда, временно. А вот интерес к самим полисам обязательного автострахования автовладельцы потеряли. После подорожания на 40% страховку стали меньше покупать. Что же касается закона о периоде охлаждения, антимонопольщики уверены, в ближайшее время Время он все же будет принят.